cauzei penale legate de finanțare ilegală și de corupere a alegătorilor care se documentează. Vreau să declar din prima că organele de drept, în cadrul procesului de documentare, constată un fenomen amplu pe întreg teritoriul Republicii Moldova, și anume, legat de finanțarea ilegală a campaniei electorale, legat de coruperea alegătorilor, legat de falsificarea semnăturilor în listele pentru susținerea așa numitor candidați independenți, dar care de fapt sunt promovați de partid politic. În acțiunile desfășurate în cadrul măsurilor procesuale și de investigații, țin să precizez că la cele două acțiuni masive, pe lângă acestea au fost și altele de ordin mai mic, dar la cele două acțiuni masive care s-au desfășurat percheziții, au fost vizate 22 de localități. Dar aici, când mă refer la localități, de fapt fac referire la municipii și centre raionale. Au fost vizate 3 municipii și 19 raioane, unde, bineînțeles, că au figurat mult mai multe localități. În procesul de investigații, realizat de comun cu celelalte instituții ale statului, vreau să afirm că marea majoritate a tranzacțiilor care au fost documentate în proces vin din afara Republicii Moldova și există bănuiala rezonabilă că acestea vin din Federația Rusă și sunt gestionate de o grupare criminală organizată în interesul unui partid politic și aici, în mare parte, bănuiala rezonabilă de finanțare vine asupra partidului Șansa. Cu referire la acest capitol, vreau să precizez că organele de drept au asigurat și au reușit să documenteze prin baze probatorii o serie de acțiuni ilegale realizate de aceste grupări criminale. În mod special, cum am și spus ceva mai devreme, acești bani sunt pentru cumpărarea alegătorilor și pentru fraudarea procesului electoral. Inclusiv o să reușim să vedem și pe parcurs, într-un noi probe care vor fi prezentate astăzi, modul de corupere, modul de, să numim, ascundere sau camuflare a finanțării unui partid, acolo unde, de fapt, persoana doar participa cu semnătura pentru a-și asigura procesul. Persoana era rugată să aducă veniturile legale ca să aibă acoperire în listele de finanțare pentru partidul politic respectiv. În cazul pensionarilor, aceste venituri sau aceste sume declarate ca donații, așa numite donații, figurau până la 2000 de lei. În cazul persoanelor care sunt angajate în câmpul muncii, numărul sau suma indicată ca donație, de fapt, depășea, este de la 9000 de lei în sus. Dar cum am și spus, acest lucru, de fapt, este o curată amăgire, o curată camuflare și o formă de spălare a banilor prin intermediul acestor persoane. Fapt probat iarăși prin acțiunile de documentare. În același timp, țin să menționez că în timpul procesului de documentare, o serie de candidați, numiți candidați independenți, s-a demonstrat implicarea directă și subordonată partidului Șansa, unde, de fapt, listele și completarea semnăturilor prin, precizez, falsificare demonstrată în urma ridicării probelor date, probele de falsificare fiind realizate inclusiv de reprezentanții acestui partid în interesul așa numitului candidat independent. Toate aceste acțiuni au fost documentate, au fost anexate ca probe la dosar și bineînțeles că vor fi în continuare gestionate.
Eu vreau să vin cu un mesaj de atenționare și să spun că în atenția noastră persistă și în continuare aspecte din fenomenul coruperii și intenției de corupere a alegătorilor și de fraudare a campaniei electorale. În acest context, venim cu un îndemn către cetățenii de bună credință de a nu fi subiecții acestui proces infracțional. Al mintrelea vor fi și ei subiecții ai documentărilor. Eu aici închei și vreau să spun că procesul nostru de documentare este mult mai amplu, la care cu siguranță o să revenim și cu alte detalii ulterior. Dacă sunt întrebări la subiectul respectiv, eu vă rog foarte mult, dacă țin de alte subiecte, după ce va fi prezentat filmul suplimentar, prin coordonare, voi fi dispus ca să ofer și alte răspunsuri. La subiectul dat. Domnule Cernăuțeanu, dar de ce percheziții se fac doar la Partidul Șanse și la alte partide nu există motive să faceți? Dacă dumneavoastră cunoașteți și finanțarea ilegală a altor partide, vă rugăm foarte mult ca să ne le comunicați care sunt acestea, cu anumite probatorii și cu siguranță vom documenta toate finanțările ilegale. La moment este cert și este documentat finanțarea acestui partid. La protestul de astăzi, Partidul Șansă a fost înregistrat din căutări. Ați reținut cineva și câți oameni au fost la protestul după partidul de poliție? Cu regret, nu am fost activ astăzi în spațiu public. Nu am văzut acțiunile Partidului Șansa. Am văzut doar anumiți reprezentanți ai fostului partid Șor. Eu mă simt responsabil pentru tot ce se întâmplă de securitatea în Republica Moldova și acest lucru voi asigura în continuare. Cât ține de aspectele politice, nu vreau să comentez declarațiile politice a unor figuranți. Deci, eu vreau să precizez un singur lucru. Persoanele investigate sunt de ordinul zecilor. Cât ține de aspectul tranzacțiilor, este de ordinul milioanelor. Deci, precizez, tranzacțiile sunt de ordinul milioanelor. Persoanele, o parte din ele, au statute procesuale în cadrul cauzei penale, dar remarc că o parte din aceste persoane conlucrează cu instituțiile statului care oferă suportul și, bineînțeles, au statutul corespunzător. Bine, nu pot să declar acum un număr exact, deoarece activitatea sau procesul penal permite schimbarea statutului persoanei în timpul documentării acestuia. Vedeți că dumneavoastră cunoașteți cu toții. Eu mă bucur că aveți cunoștință la acest compartiment și relatați lucru. Dacă nu mai sunt întrebări, eu vă mulțumesc mult. Da, vă rog. Deci, rolul direct. Erau persoanele care, după primirea sumelor financiare de la curierii responsabili de aducerea banilor, asigurau procesul de finanțare, repartizare a sumelor financiare, inclusiv proces de falsificare a semnăturilor și corupere în continuare. Dar vreau să întreb dacă aveți informația peste o săptămână sunt alegerile, dacă e doua alegeri sau șapte, ca să fie politici. Noi recomandăm tuturor ca să se abțină de la astfel de acțiuni și să intrăm în câmpul legal, indiferent de ce viziuni nu avem. Cu certitudine noi vom fi la monitorizarea și neadmiterea încălcării normelor de drept. Vă mulțumesc. Eu vă urez vizionare plăcută. La finitul cu asta, doamna Petitou, o să o ofer. Конкретно мне пошло, нужно будет конкретный список этих, чтобы вы составили конкретный список. И этих людей мне уже завтра нужно будет ксерокопии паспортов и справки о доходах.
Справки доходов? Да, вот это мне нужно будет завтра очень. Автобиография мне уже не так горит, сколько мне уже горит справка о доходах и терапевтов. Ага. Слушай, мне нужно будет, я тебе скину реквизиты, мне нужно будет, чтобы ты взял справку с работы, что ты там получаете доходы ежемесячные, и в банке пойти и сделать финансы. Ага. И все твои работники, и теща. Ты возьми, пожалуйста, сейчас не пари горячку, подожди немножко. Ты подожди, где подождать? Ну, я тебе потом скажу. Ты, главное, подготовь документы. Какие документы? Я взяла справку на себя, и сначала с ней. Если эта справка подходит, то я с тобой. А у тебя есть 9 тысяч лей? У меня 9 тысяч лей нет. Ну, тогда надо 9 тысяч лей. Считайте. Меня извини, но я всегда буду обращаться к тебе, как бы, если что-нибудь понимаешь. Те пенсионеры, которые работают официально. Да. И все, да? И еще просто члены партии, которые официально работают. Те, которые официально работают, получают пенсии, но только те, которые официально работают, могут указывать сумму побольше, а пенсионеры там 1000, 2, 3. А что еще, справочка какая-то? Купи паспортов с фотографией. Нет, нет. А, да, только купи паспортов, все. Ага. Ну хорошо, мои уже пошли двое. Те, кто работает, могут до 9. До 9 вечера? До 9 штук. А. Это члены партии, кто работает, отправят или вообще все? Неважно кто. Ай, почему так не... Неважно кто, не только члены. И у нас никаких это, работающих пенсионеров нету. А те девочки, которые официально работают, ну кто в садике, кто да, где да. Это, чтобы взяли свои паспорта и подошли сегодня к вам? Да. Что им сказать? Во-первых, не по телефону. Ну, да. Понятно. Ага. Ну, как обычно, это на поддержку. Ага, за поддержку, так я им скажу, за поддержку подойдите. Ну, подняла какую? А, конечно, да. Ага, давай. Давай, сейчас я позвоню, посмотрим, кто захочет. Давай. Да. А ну, паспорт молдавский, мне сфоткай твою подпись и продиктуй вот эти Б, вот это все. Понял? Давай. Можешь мне сфоткать твой паспорт, новый этот паспорт, серия, вот это Б, мне где нужно будет, хорошо, и подпись. Ага, хорошо, да. Внутренний имеешь в виду? Внутренний, да. Ага, все, давай. Только с меня. Теперь нам нужны подписи, чтобы собирали, поняли вы все? Да, вам один подписи на этого. У нас будет еще один кандидат, независимый. Серьезно? Да. У нас будет два кандидата. Просто тот, который от партии идет. Но нам нужно подпись собирать сейчас. Хорошо. И держу. Давай мне вот хотя бы еще 4 человека паспорта. Лицевая часть и снизу только адрес говори. Не лицевая часть, чтобы было в углу видно, если как твой паспорт, буква Б, вот этот код. Ага, если впереди я увижу и подпись, чтобы я видела их. Да. Мне нужно, чтобы ты мне сфоткал свой паспорт, лицевую часть и адрес, сказал, мы собираем подписи, у нас же идет еще один независимый. Сфоткай мамин паспорт, переднюю часть и свою, и скинь мне, чтобы видны были подписи и серии паспортов, пожалуйста. Да. Я твою подпись видела и серию паспортов. Хорошо. Давай. Пожалуйста, один пример она тебе показала, тебе надо вот с этой стороны еще раз все. Хорошо? Хорошо. Там же я буду на месте, покажешь. Твои соседи будоражены-то. И не только соседи, Наташка, и не только соседи, уже все родственники, уже от меня все сказали, я уже практически сирота. Да, просто Даша, мне нужно будет эти паспорта указать. В 2022 году сколько из меня месячная средняя зарплата была? Месячная. И правильная организация, но карандашом. Правильная организация, где работают? Я не работаю, да. Пенсионеры мне не нужны, только работающие. Я могу писать место фамилии, имя, подписи, даже тихо, одна рукой? Паспорт есть? Нет, только другими, разными почерками. Почерки мы умеем переделать. Представляете, сейчас писать членам партии, потом ездить к ним только делать? Не надо расписать, сделать все там, какие росписи. Паспорт не дан у нас, если все росписи. Цик-цик и пошли. Мы сделали
не падает, когда 500 лет сколько уже делали? Да. Сегодня. Ты вошла сегодня? Да, да, до 4 максимум. Я постараюсь ее сделать. Ну, как вы написали? Имя, фамилия, улица, и паспорт. Он всех убрал. Написал на фото Шор, лучше Шор. А у меня Шор нету. Блин, у меня У меня там было в телефоне написано Шор. А что к нам не пришло? А вы скажете, к нам не пришло. А к мой зашло. Почему за 94? Теперь там. А, ну 8. Почему вы заходили? Здравствуйте. Я даю крест. Паспорт дал именно? С мамой что дал, да? Значит, я вам даю все документы. Так, мама может даже позвонить с этого. Аллах бережет, он пишет. Вот это он возьмет, если сможет. Почему мы сейчас запишем? Судья вас останется? С паспорта и код. Если она может фото сделать, ты можешь фото сделать? Нет, хотя бы... Нет, да. Пусть она учит нам паспорт. Сфоткает паспорт. Юлина. Да. Адрес ты уже знаешь. Все. Кого? Что-то делается? Мы собираем еще подписи, у нас тут один кандидат, независимый. Ну, независимый кандидат. Я должен собрать подписи, подписные листы. Только это. Если вообще ничего нету, потому что... Нам нужна лицевая часть твоего паспорта, серия фото А или Б, что у тебя там? Готово. Дома? Давай придешь, скинешь тогда на WhatsApp, хорошо? Мой номер же есть у вас? Все, на WhatsApp сфоткайте, чтобы я вашу фотку фото А или Б, что у вас там. Хорошо, все, давайте. Все, давайте. Димандево, сумма, Димандево. Блин, Кимен, ты есть? Да, слышишь? Кимен, Марк. Папин тоже. Папин тоже. Через сколько? 49. Что? Телефон на сайте самостоятельно. Я поеду, дома возьму, Диме возьму. Лена, Павлика возьму, Павлика жену возьму. Все, все. Это никуда не влияет, это регистрация. Что там подписываешь? Слышно, сейчас Лена. А, что? Там возьму. Нет. Что, листы зря у Раи идет тут. Ты вообще алдем себе, он бей машину не дали, она могла. Или вы водя до, у кем машина с ноги зима? И бей машину не дали. Тук-тук. Чуть-чуть выше? Ага, вот сейчас. Где следы без тука тут? Правильно. Лучше активнее, спасибо. Сейчас, чтобы сами расписывались. Вопросов нет, нет. Адрес на базу тотальности, да. Здесь не удивляется, мой поставил подпись только так. Сейчас здесь только данные. А если мне же на WhatsApp и твой на WhatsApp... Где фотография? Да, вот где фотография, чтобы я взял твой подпись. И адрес какой? Адрес какой? И адрес какой у вас? Адрес улицы, скажи мне. Прописано. Там прописано? Да, да. Тоже? Да, да. О, вас прямо сейчас можешь скинуть? Сейчас посмотрю, сейчас скажу. Скинул свой, он утолил паспорт с собой. Давай мне на WhatsApp. Простая математика. Нам дали деньги на 340 человек. У нас в списках тоже 340, именно те люди. Но у нас в списках не были люди. Фамилий не было много. Вот как у тети... Да. Получается, вот эти люди повторялись в конце же. В конце еще раз. Да. Получается, одни и те же фамилии повторялись. Но по факту у нас... Деньги на 340. Алло, доброе утро. Мы уже работаем. Спасибо. Девочки, теперь нам нужны донации. Кто официально, пенсионеры тоже может принести свои ксерокопии паспортов. И кто официально работает, тоже нужны ксерокопии паспортов. Пожалуйста, займитесь. 50 человек нам нужно. Села тоже, примите во внимание, ждем до обеда 50 ксерокопий паспортов донаций. Кто официально работает,
И кто пенсионер тоже может быть. Нужны ксерокопии паспортов, кто официально работает, чтобы дать донации. Потому что вот эти буклеты, которые будут раздаваться, как типа есть люди, которые вот дали помощь, деньги на это все. Пожалуйста, займитесь серьезно, вам нужно минимум 10 человек, 15 паспорта. Ну, кто официально работает, плюс пенсионеры. Очень быстро это все ждут, пожалуйста. Отреагируйте быстрее, потому что на нас дали. Алло, доброе утро. Чего не реагируют на сообщение? Отреагировал, сказал, вот мы сейчас вот с девочками собрались в библиотеке. Сейчас все поставят Facebook в Одноклассники. Я всем сказала. Делитесь. Сейчас мы все нравится и делимся. И плюс мне нужны последние уже списки активистов, чем быстрее лучше до обеда сейчас. И ксерокопии паспортов, кто официально работает, донации. Вот эти буклеты, которые все будут раздаваться, на это нужны донации. Мне нужны ксерокопии паспортов. Кто будет раздавать эти буклеты? Никто будет раздавать. Мы же, получается, на примар, сам примар тоже ксерокопии паспорта, донации. Вот как типа вы даете помощь на вот эти все расходы, получается. Донации, ксерокопии паспортов. Пожалуйста, решите эту проблему. 10-15 ксерокопий, кто официально... 10-15, кто официально работает. Кинь, пожалуйста, списки, потому что сегодня последний день, мы должны закрыть до обеда. Все, потом мы добавлять уже никого не сможем. Хорошо? 105 отправляю. Есть 105? Все, давайте, друзья, не жду. Жду списки Лени. Списки Лени скидываешь, донаты, паспорта. Собирайте, я еду в обед в Чешмуке, заеду к вам и возьму. Хорошо? Все, Тюжин, давайте на связи. Вот кто дает, кто типа мне, вы сделаете ксерокопию паспортов, кто официально работает. Что как типа он жертвует там, до 9000 лей они имеют право жертвовать. Официально кто работает, бюджетные работники, кто вы не был, да? Да, кто официально работает, кто не официально, нет. Хорошо? Собери, я в обед заеду и возьму. Хорошо? Все, давай еще. Давай. Эти донации, кто официально работает, кто официально только работает. Как типа, ну, сейчас это типа клетон, это же все печатается, это все деньги. И как бы, чтобы как типа они пожертвовали эти деньги. Но кто официально работает, кто официально не работает, не может. Пенсионеры тоже могут, но сейчас я узнаю, до какой точно суммы, как бы они тоже могут жертвовать. Как типа они жертвуют.